Итак, ребятушки, всем привет! И у хозяев хомячков часто возникает вопрос, как сделать так, чтобы колесо не шумело и не скрипело. У нас оно, например, скрипит. Поэтому сегодня я испробую метод с оливковым маслом, который должен, по сути, помочь нам избавиться от такого скрипения. Честно говоря, я пока что не знаю, сработает он или нет, но использовать я буду оливковое масло. Я взяла ватную палочку и намазала ее оливковым маслом с одной и со второй стороны. Именно этой ватной палочкой я буду протирать. Первое, что мы делаем, это снимаем сам барабан с подставки. Я сделала это довольно легко и быстро. Так. Вот наш барабан. Вот такой вот он. И сам по себе он явно дело не крутится. Точнее, наоборот, крутится. Вот, короче. Вот такой вот барабан. И, кстати, очень удобная штуковина. Так, взял и покатил. Так, кстати, он еще обратно возвращается. И вот подставка. Колесо я это брала БУ. Мне его присылали. И тут поэтому немножечко потертости. Но все-таки мы тут тоже добавили много потертости. Нам оно пришло с БУ вот здесь и вот здесь. А мы еще здесь тут сделали потертости здесь. Ну, фокус подводит немного. И, короче, здесь. Здесь вообще очень видно. Вот. Теперь мы берем именно на эти места, мы и будем мазать масло. Берем палочку и просто промазываем здесь. Кстати, оно грязненькое, вот, видите, палочка загрязняется, потому что тут грязненько. Ну, мы и повытираем, по-моему, у меня, кстати, все руки в этом масле уже блестят. И то же самое сделаем с другой стороны. То есть мазать надо вокруг везде. И тут у меня маслечко, это на салфеточку капало сильно. Сейчас вам покажу салфетку. Вот, то есть, видите, такие пятнышки, это от масла. И поэтому, да. Вот так. Теперь мы одеваем наш барабан обратно на подставку. Кстати, мне кажется, я намазала немножко маловато, и надо немного больше. Поэтому, скорее всего, вечером я намажу еще чуть больше. Потому что, мне кажется, она вообще не даст результата. Или даже не вечером, а буквально вот сейчас, скоро. Так, мы просовываем наш барабан. И теперь нужно его просто одеть. Да, всего лишь одеть барабан. Так, я знаю, что вы сейчас ничего не видите. Но я делаю барабан. Вот. Барабан одет. Кстати, я просто вам показываю. Вообще, я пойду сейчас мыть колесо, потому что оно грязное. Вот здесь грязно. То есть, я не знаю, опять, походу, хомка обстыкает или что. Но похоже, что да, потому что никогда такого не было. А вот сейчас оно реально грязное. То есть, и поэтому я пойду его мыть. Вот с этой стороны особенно, но очень грязно. Она, походу, в него опять сыт, писает. И в угол, и сюда. Я вообще не понимаю, как так можно. Ну вот. И смотрите. Если вы могли заметить, то оно вообще не скрипит. Видите, оно крутится очень быстро и вообще ни капельки не скрипит. В обратную сторону. То есть оно не скрипит вообще. Видите? Оливковое масло очень помогает, поэтому всем советую. Или же подсолнечным, но оливковым, мне кажется, будет намного лучше. А вообще лучше вазелиновым. И ваше колесо не будет будить вас по ночам. Сколько бы ни бегал ваш хомячок, даже если вот сильно-сильно так взять, прям вот так покрутить, то все равно оно не скрипит. Поэтому, ребят, если вам понравился такой метод, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и да.